Простолюдинка ивая, к земле неприхотливая, никем не обихожена, ничем не огорожена. От половодья вешнего, от птицы пересмешника, от ветра полуночника взошла я на камешнике под речки на ворчание. Держалась за песчаник я, и не был ласков галечник к моим некрепким пальчикам. Весной песчаник вымыла, я думала, погинула, ныряя между льдинами, погинула. Без роду и без племени, без цвету и без семени. На льдины порастаяли, меня лежать оставили, без корешков, без веточек, без памяти, без ведания. Не сразу я поверила, что вновь прибилась к берегу, да уцелела почечка, живая крошка, доченька. Пригрела пуще солнышко, проклюнулась Аленушкой. Над тощими суглинками опять стою травинкою. А тут и скот, и выпасы все вынесла, вновь выросла. И от жары беспечную уже хранила реченьку, спасала скот от овода. Пойдут девчонки по воду, подам им гибких прутиков. А нате-ка, а нуте-ка, на пестере, на бирушке, чтоб было с чем порыжики. Да мужики с телегами однажды мимо ехали. Лоша догнали весело, оглобля-то и треснула у одного. Извозчик тот достал топор наточенный, и ну рубить оглобельку из моего истволика. Я плакала, мол, смилуйся, раз так уж пригодилася, пусть будет так. Отмаялась, натешилась, набаялась, поскольку знала точно я, в оглобле я, непрочная. Не пожалеют, выбросят, лишь до подворья вырысят. Но на дворе конюшенам была я в дело пущена, а града, вишь, в навоз и грязь не подопри могла упасть. Одним концом заостренным была я в землю воткнута, в ограде перевичена, да я ведь не обидчива. Все вынесла, вновь выросла, и сколышко, да небушка, живучая, могучая, а все зовут плакучая.